весь отломанный. Тут все вот так четенько. Клепочки, чтобы не лопнуло до конца. Профессионал делал. Ей-богу. Спец. Вот так вот все тут снаружи. Такая дрянь. Попробуем залечить. Как получится, конечно. Как получится. Ну, клиент попросил оставить этот бампер ему. Ладно. Делаем. Будем чинить. Что получится. Будем смотреть. Бампер. Вот так все тут выглядит. Тут вообще куска нету. Тут шпаклевка, софт. Тут непонятно что. Такая щель. Вот так все.